Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Александр Лазарев, политолог на связи. Александр, приветствую вас. Здравствуйте. Александр, ну, смотрите, очень много информации про Ближний Восток. Переговоры в Исламабаде, вроде как туда отправились представители Ирана, вроде как туда едут, собственно, американцы. В каком составе пока мало понятно. Венс вроде как опасается, но должен быть. Короче, давайте начнем с Украины. Вот так вот, с бухты-барахты. И знаете, с чего хотел бы я начать? С интервью Зеленского, где он говорит, что я единственный лидер, который может сказать Трампу в глаза, что он не совсем прав. Послушайте, я не просто так выношу это в заглавие нашего эфира. Ну, понимаете, в чем дело? Кажется, что Украина уже вообще где-то сбоку припеку. Ужасные жертвы, обстрелы дронами, реактивными дронами по Сумской области, жертвы среди мирного населения, уже даже собрались там в Никополе люди и обратились к Сырскому. Сырский, защити нас, елки-палки, мы с 22-го года, так сказать, под обстрелом, под дронами, но такого ада не было. Нам рассказывают о том, что как мы поражаем всех мощно, но вот в контексте вот этого заявления вообще мировые события абсолютно не бьются. Там американцы не понимают, что с Трампом делать, ну а Зеленский понимает. Как оцените проявление медийное после... Я очень внимательно слежу. После достаточно продолжительной паузы Зеленского, после вчера вообще ни о чем видеообращение, ну просто ни о чем. СБУшников наградил, они там какие-то дроноводы самые лучшие в марте месяце. То есть так долго мы ждали, что же Зеленский, он, кажется, потерялся немножко в этом информационном потоке, но вот видите, как нашелся. Оцените профессионально. После длительной политической менопаузы Зеленского, да, он опять проявился. Я сразу вспомнил советский анекдот, когда вроде как Никсон с Брежневым беседует и говорит, у нас вот демократия, у нас каждый может выйти к Белому дому и сказать, что Никсон дурак. И Брежнев отвечает, так и у нас тоже может каждый к Кремлю выйти и сказать, что Никсон дурак. Но в данном случае Зеленский проявил тоже такую смелость, сказал, что он может что-то сказать в лицо Дональду Трампу. Я помню, я хочу всем напомнить эти кадры, когда Зеленский приезжает в Белый дом, и он там даже не как мальчик стоит, а стоит как поберушка, которую обнимает большой дядя, хлопает по плечу и чуть ли за ухо не дергает. И он согласен и готов на все, когда он встречается с американцами. Один раз он попытался бычить, я по-другому это не назову, Дональду Трампу и Венсу. Чем это закончилось? Я думаю, весь мир помнит этот скандал в Белом доме, когда его поставили на место, указали ему его место, как в фильме «Джентльмены удачи», да, где его батенька место находится. Потом ему рассказали о том, как он одевается, и у него даже костюма опрятного нет. То есть его унижали всячески американцы после этой дерзости. Потом ему его британские партнеры, коллеги, кураторы, как хотите называйте, да, они ему объяснили, как себя необходимо вести с Дональдом Трампом и вообще с его окружением. После чего Зеленский начал пытаться по-иезуитски себя вести, соглашаться на все, кланяться, подставлять левую щеку, правую, подзатыльник подставлять, когда нужно Трампу куда-то деть энергию свою агрессивную. И то, что он сейчас заявляет, звучит максимально комично и максимально смешно, что он что-то может сказать Трампу. На самом деле сейчас началась серьезная кампания против Зеленского у всех сторонников Трампа. Но мы видим, например, высказывание младшего Дональда Трампа, то есть сына Трампа, который анонсировал большое интервью еще неделями ранее, да, в котором назвал Зеленского мошенником, назвал Зеленского расхитителем денег налогоплательщиков Соединенных Штатов Америки. Я хочу для зрителей напомнить, что, может быть, это в Украине, да, у нас в Украине, да и на постсоветском пространстве коррупция, ну, это так себе преступление. Это часть общественного договора, да, ну, как бы все воруют, люди там на низах не платят налоги, да, а политики их не трогают, но продолжают воровать на верхах, но главное, чтобы сильно не зажираться. То вот в Соединенных Штатах Америки, да, не официальное воровство, потому что есть официальное, которое называется лоббизмом. Вот неофициальное воровство денег налогоплательщиков – это самый страшный смертный грех.
Вот это хуже греха, чем украсть из бюджета США, тем более для иностранца, тем более не просто для иностранца, для туземца, вот, такого, каким считают Зеленского в Штатах. Это очень большое преступление. И сын Трампа об этом публично говорит. Дальше сопредседатель партии «Альтернатива для Германии», выступая в Бундестаге, говорит о том, что Зеленский не просто негодяй, там такие эпитеты. Я, честно говоря, сначала подумал, что это какой-то пропагандистский ролик с неправильным переводом. Потом нашел оригинал, потом перевели. Таки действительно заявления такие были, и она сказала, что он обокрал не только украинский народ, он обокрал немецкий народ, он зарабатывает на войне, и в довесок к этому всему, в благодарность за помощь Германии, которую Германия оказывала на протяжении 4 лет боевых действий, он взял и подорвал северные потоки. Это не просто какой-то рядовой депутат, это сопредседатель, набирающий силы партии в Германии, правой политической силы, альтернативной, да, она даже так и называется, для будущего немецкого народа. То есть поддержка там растет с учетом того, как ведет себя импотентное руководство действующей Германии. Вот. После этого она сказала, потом приезжает Венс, поддерживать Орбана и публично выступая говорит о том, что Зеленский и спецслужбы Украины вмешивались в выборы не только на территории Венгрии в пользу Брюсселя, но и на территории Соединенных Штатов Америки в 2024 году президентские выборы в пользу демократов. И самая ключевая фраза: мы это помним и мы это не забудем. Это говорит не какой-то там рядовой политик или журналист, об этом говорит вице-президент США. Вице-президент. То есть это фактически черная метка для Зеленского. И тут он не нашел ничего лучше, чем молчать все это время и разродиться высказыванием о том, что он единственный, кто может Трампу сказать в лицо. Ну скажи. Вот я хочу посмотреть, как он ему скажет. Приедет и скажет не через украинские СМИ, а сидя напротив Трампа. Боюсь, шапалах такой получит, что будет бежать очень быстро галопом до Киева. Ну, там очень интересно, как он высказывается об американской делегации, говорит о том, что Кушнер и Уитков слишком долго провели время в Москве, с ними хорошо общались, с россиянами, и поэтому они считают, что вот Донбасс, на Донбассе все закончится, Донбасс не важен, плевать украинцам на Донбасс, а нет, у Путина в планах захватить Харьков и Днепр. Смотрите, не Запорожье, возле которого сейчас бои, а вот именно Харьков и Днепр. И обрисовывают такие планы. Вообще, в принципе, неоднократно, и я вот правда, то есть мы свидетелями уже много раз становились вот этих дедлайнов, которые озвучивает украинская сторона, что вот, инфосотка, в Кремле сказали, что будут в Кремле будут, скажем так, до такого-то числа что-то предпринимать. Проходит этот дедлайн, а потом выходили, типа, победа, ничего не предприняли, понимаете? То есть у нас абсолютный какой-то, абсолютное вранье, и враньем погоняет. Свежий факт. Значит, выходит этот, который Бровди, Птахи Мадяра, которые беспилотники, которые все, говорит, смотрите, мы поразили носитель калибров, адмирал Григорович. Вот он стоял в Новороссийске, вот так вот летел дрон, и там все обратили внимание, что картинка обрывается на подлете к этому дрону. Ну, наверное, аж поразили, подлетели вот прям близко. Значит, сегодня Guardian говорит, что адмирал Григорович сопровождает суда подсанкционное. И как бы Путин высмеивает Стармера, который обещал, что будут арестовывать. Так получается, нет, это, конечно, очень интересно. Путин высмеивает Стармера. Так а кто дурак? Украинский народ, получается, который поверил Броуди и Мадяру и сказал: эх, как хорошо, все-таки поразили мы в Новороссийске дронами своими целый носитель калибров, а оказалось фейк. Ну, это ж не первый фейк, да, и народу пора бы уже задуматься, что эти все Брейвики, Броуди, да, и прочее, ну, как бы просто несут чушь и чепуху, да, насчет каких-то победоносных возгласов и насчет того, что они делают. Им нужно оправдывать тот паёк, который они получают. А паёк, поверьте, это не сух паёк, это очень хорошие деньги, которые выделяются на все эти батальоны,
вот, которые отстегивают генералитету и которые они сами осваивают. И вряд ли они доходят до обычного военнослужащего вооруженных сил Украины. У военнослужащих ситуация аховая, очень плачевная, начиная от амуниции, заканчивая до питанием. То есть, по сути, на армию, на которую Зеленский публично возлагает такие надежды, денег нет, деньги не выделяются. Деньги выделяются для привилегированных, да, каких-то батальонов, которые сотрудничают в первую очередь в политической концепции с действующей властью. А тех, которых наловили на улицах, да, обычных пацанов, обычных мужиков, которые хотели просто выращивать, растить своих детей, да, быть рядом с женой, зарабатывать деньги и просто жить, они им не помогают. И я думаю, с этим будет спорить только негодяй. То есть люди, каждый, кто имеет доступ к военнослужащим ВСУ, может это подтвердить. Это второй момент. Что касательно, куда там, кто будет идти и что захватывать. Можно заявлять что угодно для того, чтобы списать бюджетные деньги и начинать опять фортификации какие-то выстраивать и говорить, что именно в этот город, именно этому главе ВГА нужно дать больше денег, чем какому-то другому. На самом деле, да, ну, во-первых, официальное заявление. Понятно, можно делить на две части. Есть официальное заявление позиции, в данном случае, если мы говорим о Российской Федерации, есть неофициальные позиции. Но в официальных заявлениях речи не было о взятии этих городов. Это во-первых. Во-вторых, если мы будем даже смотреть на неофициальное заявление и какие-то действия, то для того, чтобы взять города-миллионники, нужно в совсем другом количестве вооруженные силы, да, личный состав и прочее. То есть Россия не проводит никакой мобилизации. Поэтому говорить о подготовке взятия городов-миллионников, да, именно там атакой в лоб, осадой и прочим говорить не приходится. То есть тактика у российских войск, я думаю, только дурак еще не понял за эти 4 года, она не лежит в плоскости миллионам наступать и штурмовать какой-то город. Они используют тактику тысячи порезов, да, как уже неоднократно говорили, используют тактику там мелких заходов по линии соприкосновения. То же самое, кстати, и вооруженные силы Украины используют такую же тактику. Это тактика новой войны, войны нового типа, с применением беспилотных летательных систем, сухопутных беспилотных систем и других систем. То есть большого скопления войск атаками в лоб никто сейчас не работает. Вообще ни в какой войне. Поэтому говорить о том, что вот-вот будет взятие какого-то города-миллионника, оно может только при совокупности факторов случиться, да, но прямой атаки никто не планирует, и мы не видим, даже когда мы открываем карты военные, да, то, что происходит на линии боевого соприкосновения, а мне кажется, они наглядно показывают обстановку, причем как украинские, так и российские, так и американские, да, нигде нет большого скопления войск для атаки на какой-то большой город. Более того, там, ну, от Харькова, понятно, да, близко находятся российские войска, и от Сум, но там такие действия не ведутся. Поэтому, скорее всего, в плоскости именно пропагандистской лежат эти заявления, и ни в коем случае они не предупреждают население о грядущих серьезных боях за эти города. Но если боевые действия не прекратятся в ближайшее время, а я не вижу предпосылок, чтобы они прекратились, то, понятно, фронт будет двигаться. И об этом тоже только дурак не понимает. А дальше уже может быть все, что угодно. И скопление сил, и направление, и большие города, да, посредством того, что фронт может начать банально просто сыпаться из-за нехватки личного состава, из-за нехватки вооружений. А сейчас Украина испытывает серьезный дефицит, и об этом говорят даже уже сторонники власти Зеленского. То есть они придумывают всяческие методы для того, чтобы наловить еще больше личного состава, который они почему-то называют ресурсом, а не личным составом. Ну, цинизм этого отлова поражает все больше и больше. Оказывают сопротивление люди, получают, конечно, сроки. Тяжелая ситуация в тылу вокруг этого, но тут непонятно, под что тогда гребут людей.
Я понимаю логику, которую вы излагаете, что нужно говорить, что сейчас Путин придет, захватит Харьков, или там Днепр, или сейчас вообще как бы вот у него в планах. Мы Донбасс не отдадим, потому что это укрепрайон, который прикрывает Харьков. А это рассказ исключительно под выделение финансирования той же Европы. Смотри, Европа, сейчас там Путин, мы потеряем большие города, территории, Путин укрепится, давай денежки, денежки давай. Но денег нет. Ну, точнее, есть, но они под такие условия адские, что как-то, знаете, очень так с тревогой смотришь на депутатов, которые нажимают кнопки. Они уже матерятся, Порошенко и Тимошенко, уже там у них, понимаете, не хватает лексикона, хотя вроде как маститые же такие политики, да, владеют словом, коммуникацией, они могут донести мысль, все равно пролетают, проскальзывают матючки. И я хочу, чтобы к этому отнеслись серьезно, не просто как мемчики. Там факинг, чекинг, вот этот вот весь, там Тимошенко немножко матюкнулась с трибуны прям парламента. Это означает, что вот это проекция нервозности. Этого не было год назад, это не было 2 года, этого не было 2 года назад, понимаете? Сейчас на самом деле у нас очень интересная ситуация в политикуме внутри на фоне войны. Получается, что логика такая странная. России не нужен легитимный строй в Украине. Не нужен. Потому что это позволяет договариваться с американцами. Получается, что если гипотетически, предположим, там Зеленский переизбирается или там уходит, да, приходит там Стефанчук, его переизбирают, кто другой из исполняющий... Короче, все легитимно. И тут не подкопаешься. Ну, давайте честно. Вот я там спикер, я исполняю обязанности президента, и появляется у нас, внимание, сторона. Когда сегодня Зеленский говорит, я готов встретиться с Путиным везде, кроме Беларуси и России, так а смысл встречаться? Ну вот смысл. Нет легитимного центра, нет, получается, стороны юридической, кто бы мог заключить договор. Если ее нет, то тогда это позволяет как бы посредством Украины общаться с Америкой, россиянам. Лавров сегодня прекрасно выдал, говорит, а у нас есть очень много непубличных тайных коммуникаций с американской стороной. Но какой срок этой стратегии, на ваш взгляд? Я считаю, что для русских договариваться с Зеленским, да, что-то подписывать действительно не имеет никакого смысла. Об этом было сказано с Путиным, не только там высшим руководством России, но и первым лицом, который сказал, что он считает Зеленского нелегитимным и недоговороспособным. То есть, если с ним что-то подписывать, то по истечению там пройдут какие-то времени, пройдут какие-то выборы, сменится власть, сменится руководство, и новая власть, которая будет возглавлять Украину, сможет пересмотреть эти документы и сказать, так подождите, по Конституции Зеленский там 5 лет должен быть при власти, пролонгации никакой нет. А он почему-то был 8 лет при власти, да, и за вот этот срок после 5 лет он подписал какие-то документы по Конституции Украины, а это главный закон государства. Вот эти все документы, если они подписаны нелегитимным лицом, они не имеют никакой легальной юридической силы. Вот то, что сказал Путин, да, я перефразировал, чтобы более понятно было, что они имеют в виду. А, соответственно, могут отказаться украинские власти от выполнения тех документов. Поэтому он говорит, что с Зеленским нет никакого смысла встречаться и нет никакого смысла что-либо подписывать. Не, он не отказывается от встречи, он говорит, да-да, приезжай в Москву, мы с тобой встретимся. Но мы что объективно понимаем, что это стёб. То есть на самом деле, что когда Путин говорит Зеленскому, приезжай в Москву, он заведомо понимает, что ни в какую Москву Зеленский не поедет. Но таким образом он говорит, да я ж не отказываюсь с ним встречаться, но хочет, пускай приедет. Просто ради него я никуда уезжать не буду. А в Москве, вот в Кремль, пускай заходит ему там ФСО или кто организует охрану, и все будет с ним хорошо. Ну, объективно понятная история, что с Зеленским встречаться никто не планирует, потому что с ним подписать ничего нельзя. А лидеры воюющих государств встречаются только в том случае, когда им нужно что-то подписывать. И вот если бы этой риторики не было со стороны
президента России за последнее время в том, что с Зеленским нельзя ничего подписывать, с ним нет смысла встречаться, то мы могли бы предположить, что так и да, ну, вне зависимости от того, является он легитимным президентом или не является, если это надо, то с ним встретятся и подпишут. Ну, то же самое, как, например, с Шарой. Да? Ну, кто такой Шара? Ну, непонятный человек в юридическом смысле. Его называют президентом. До этого он был там членом запрещенных террористических организаций, весь мир на него охотился и не признавал его вообще лицом действующим. Но потом его назначили президентом, и с ним встречается Трамп, Путин, даже сам Зеленский с ним встретился. Вот. Это, кстати, показатель легитимизации лидера. Ну так вот, я к чему говорю, что при раскладах, когда это нужно, да, встречается и с такими лидерами, и с такими руководителями. Но если бы Путин, это человек, который, ну, у него не меняется 7 пятниц на неделю, если мы посмотрим на его заявления, то есть определенная последовательность. Она может нравиться, может не нравиться, да, в зависимости от того, кто какую сторону занимает, у кого какие предпочтения и симпатии, но тем не менее, то есть говорить о том, что он в чем-то непоследователен, я думаю, будет неправильно. Вот, поэтому, когда он несколько раз, причем поставил ударение на том, что Зеленским ничего подписывать нельзя, то и логично, что встречаться и подписывать он с ним не будет. Тогда возникает вопрос, с кем могут встречаться и с кем могут что-то подписывать. Да? Могли бы встречаться с главой Верховной Рады. Ну, там такая двоякая история, вроде как и легитимный парламент, с другой стороны непонятно, но как бы должен быть Конституционный суд, чтобы объяснил нам, обычному народу, что не так с Верховной Радой. Но Конституционного суда у нас нет. Так уж сложилось, что у нас третья ветвь власти, да, она просто парализована. Ее не существует, ее ликвидировал Зеленский. Ну и ладно, бог с ним. То есть в подвешенном состоянии, да и вроде русские говорят, что с парламентом, в принципе, можно что-то подписывать. Тогда возвращаемся к парламенту. А может ли Стефанчук, Арахамия, неважно, кого назначат сейчас главой парламента, да, даже если президиум сменят и поставят там кого-то другого, пойти на переговоры с Путиным вместо Зеленского? Ну, конечно, нет. При наличии Зеленского на Банковой это невозможно. Значит, никаких договоренностей здесь и сейчас быть не может. И не только по причине того, что русские не будут с Зеленским договариваться, но и по причине того, что Зеленский не будет с русскими договариваться, потому что у него совсем другие задачи, которые поставлены перед ним его британским руководством и, конечно же, его окружением, которое кормится с обстановки войны. То есть следующий момент. Что нужно для русских, да, то есть в понимании стратегическом от Украины? Тоже было заявлено, обсуждено в Анкоридже, согласовано с Трампом внеблоковый нейтральный статус с прогнозируемой обстановкой. То есть русские заявили, что Украину захватывать, да, и включать в состав России в их планах нет. В их планах есть нормализация, как они говорят, да, прогнозируемой обстановки. А это значит, что для русских, если будут проводиться какие-то перетрубации в украинском руководстве, будь то переходное правительство посредством влияния и согласования геополитических игроков, будь то какие-то выборы, для них нужно, чтобы были учтены и их интересы в том числе. В ином случае русские не признают эти выборы, и война не закончится. Но мне кажется, это очевидная логика. Но почему-то многие, да, в Киеве и в Брюсселе эту логику просто не хотят понимать и думают, что как-то пропетляем. А вот мы сейчас еще один пункт придумаем, и тут-то Путин точно согласится. Ну, бог с ним, с Путиным. Но вам уже Трамп об этом говорит: ребят, не пропетляете. Вот не согласится. Он мне сказал в Анкоридже, что нет, не согласится. И поэтому у вас есть вариант, например, там с Донбассом. И об этом и Зеленский говорит: вот американцы давят на меня, чтобы я вывел войска из Донбасса, и если я не выведу, то они мне не дадут оружие. Ну тогда давай на логику. Но если тебе не дадут оружие, то сможешь ли ты удержать территорию Донбасса? Ну я думаю, любой Почему не дадут здравомыслящий оружие? человек... Подождите, Да. непонятно, вот почему не дадут оружие. Вот смотрите, Ну говорили они, что шантажировали их американцы этим. ну так уходи и получай оружие. Вот смотрите, Правильно. тут же мы сейчас что видим? Опять-таки, всем как-то плевать.
А для меня прям это прям событие очень показательное и знаковое. Славянскую ТЭС закрыли. Закрыли. Собрали коллектив, попрощались бодро, сказали: все, все будет Украина, вперед, и идите домой. Не будет ли, не включается ли этот сценарий? Просто тут интересно по таймингам, по датам. Действительно, иранская история, мы сейчас о ней поговорим немного, она все перевернула, что Зеленский будет отдавать Донбасс якобы, ну, с боем, якобы с, ну, выставлением того, что смотрите, ну, чтобы Россию выставить как агрессором в очередной раз, мир, смотри, вот они прут, тут такие праздники, тут перемирия никакого не хотят подписывать, вот они такие бьют по нашим жилым домам, по там налоговым всяким горсоветам, по гражданским. А сам потихонечку военным образом оттуда и выйдет. Просто не объявит об этом. Но тогда возникает вопрос. Если в глазах мировой общественности это будет захват Донбасса, не вывод, а захват, то, ну, конечно, реноме Зеленского, да, он обвинит западных партнеров, что они там мешкают, он обвинит Америку, он всех обвинит, сам будет весь в белом. Однако не умнее ли было бы уйти? Ну, уйти, сказать: хорошо, вот так. Потому что, ну, простите, при всем уважении ко всем этим мамкиным стратегам, военнослужащим, если бы Россия имела в планах Харьков захватывать, то ей не надо со стороны Краматорска и Славянска чухрать еще там целую, ну, полобласти, да, туда, на север, чтобы еще и с границы поддавливать. Они бы заходили Сумы, Харьков, вот там вот это направление. Там вот Там это приграничие. соединение. Там приграничие, в этом есть определенная логика. То есть, когда Зеленский говорит о Донбассе, вот, нужно понимать, что для него это предлог для того, чтобы не подписывать никакие мирные соглашения и чтобы тормозить этот процесс. То есть он прекрасно понимает, что у русских это незыблемый вопрос, да, который они поставили, и они его снимать не будут. То есть это часть идеологического даже процесса. То есть Донбасс, да, то есть взятие под контроль всей территории Донбасса. Для этого они выдвигают требования вывода войск. Зеленский же цепляется за эту тему. Он говорит: мы не сдадим Донбасс. Мы не сдадим ни Славянск, ни Краматорск, там, да, ни другие города, которые еще остались вот под контролем Украины, потому что народ этого не хочет. Ну, во-первых, у народа никто не спрашивает, да, это первый момент. Во второй момент, вот то, с чего я закончил, да, если тебе американцы, а ты сам подтверждаешь, что они тебя шантажируют, это можно называть как угодно, они тебе ставят ультиматум, шантажируют, рекомендуют, да, в зависимости от позиции это можно называть. Вот, если американцы тебе говорят, что выводи, парень, войска с Донбасса, вот, и тогда мы тебе какие-то гарантии безопасности дадим, вот, то, наверное, а если ты не выведешь, что мы прекратим любые там поставки и помощь тебе, то, наверное, казалось бы, стоит задуматься, а сможешь ли ты удержать эти города, территории Донбасса без американской помощи, да, заблокированной помощи, заблокированных разведданных, заблокированного оружия, заблокированных денег и прочего, прочего, прочего. Мне кажется, очевидно, что нет. И об этом же сами представители вооруженных сил говорят, и украинские политики, и Зеленский говорил, он просто забыл, у него амнезия. Он раньше говорил о том, что если бы не американская помощь, мы бы не устояли, мы бы не удержали, мы сами не можем. И это правда, потому что для войны нужен не только мобилизационный потенциал, но еще и деньги и оружие. У Украины и было только первое, да, мобилизационный потенциал, и тот исчерпал себя. А денег и оружия своего не было. Поэтому объективная история. Так если ты понимаешь, что без американских денег и вооружений ты не сможешь удержать, то ты заведомо обрекаешь на смерти личный состав вооруженных сил Украины. Это сотни тысяч погибших будет, потому что ты вцепился в то, что ты ни шагу назад. То есть русские будут дожимать, а ты будешь стоять без американской помощи. И тут впору Кулебу показывать, да, с лопатой саперской Не, у на него очень танке. интересное воспоминание. Он говорит о том, что в Ивано-Франковске сидело правительство первые 2 месяца. И Да, ну, там столицу во слушали. Львов мы это слышали, и Ивано-Франковск. Он воспоминаниями решил поделиться, да, как бы нам намекая. Ну, понятно, Если так зачем. продолжится, то эти воспоминания станут реальностью.
Ну, то есть он понятно, зачем он это делает. Он как бы он вроде подчеркивает, что смотрите, ничего не потеряно, наоборот, у нас какой путь, мы героические. Ну, понятно, как он, как вот куда, на какую поляну, да, вот он как бы удобрение бросает. Но тут же другой момент, принципиальный и важный. Вот смотрите, пасхальное перемирие. Будет оно или не будет? Если да, или если нет, то о чем это нам скажет? Но пока что Песков, из того, что я с последнего слышал, заявил о том, что ничего Кремль не знает ни о каком перемирии пасхальном, да, и пока об этом речи не идет. Может ли Кремль огласить пасхальное перемирие, да, 12 числа? Думаю, да. Я просто не знаю, когда у Зеленского Пасха, да, и о каких числах он говорит. Он просто говорит пасхальное перемирие. По какому календарю у тебя Пасха? Ты по григорианскому, или ты по юлианскому, или по новому юлианскому? Да или у тебя свой календарь, вот, по которому ты празднуешь, или ты вообще, может быть, Пасху не празднуешь. Ну, то есть ты хотя бы огласи даты, чтобы, не знаю, может быть, в Кремль и понимает его где-то на бессознательных каких-то вибрациях. Но мне, как человеку, как гражданину Украины, хотелось бы понять, о каких датах идет речь. Об этом он не сказал. Поэтому делаю выводы из того, что мы имеем, из совокупности факторов, что это всего лишь пиар-заявление было. Потому что пасхальное перемирие. Если ты хочешь какое-то перемирие, ты оглашаешь даты, ты передаешь по своим каналам, по каналам разведки документы, да, предложения для противоборствующей стороне, и вы обсуждаете вот такие-то даты с такого-то по такое-то число, с 12:00, условно говоря, по 12:00 такой-то даты. Давайте сделаем, пожалуйста, перемирие. Вот раньше ж так было все. Мы и даты, и даже часы знали, когда перемирие начинается, когда заканчивается. А сейчас просто брякнул, да, в пространство. Вот перемирие, а Кремль не хочет. Все понятно с ними. Они там в Бога не веруют, да, царя в голове не имеют и вообще нехорошие. Ну, если у тебя задача просто еще раз бросить фекалии на вентилятор, то, наверное, ты сделал все правильно. А если ты реально хочешь какое-то перемирие временное, потому что ты верующий человек, но у меня это сразу, знаете, такую внутреннюю насмешку вызывает. Где Зеленский и где верующие люди? Где, да, где Вера и где Зеленский? Ну, опять-таки, не из-за того, что это мое какое-то предвзятое отношение. У меня к нему крайне негативное отношение. Но суть даже не в этом. Суть в том, что при нем происходит с Украинской православной церковью, да, отжим храмов, ТЦК залетают в монастыри и хватают монахов, просто хватают, вяжут, крутят. У него монахи сидят под стражей, кто-то под домашним арестом, кто-то в СИЗО. Больных монахов в браслетах вывозят, как митрополита, да, Арсения, эта история была. Благо, сейчас вроде как он не в СИЗО находится. Когда твой губернатор Кизыцкий вот Львовской области на бульдозере храм сносит Украинской православной церкви. Когда ты отменяешь праздники и в день Рождества Христова ты назначаешь день программиста, потому что, видите ли, ты решил по григорианскому календарю, как весь западный мир праздновать. Да празднуй. Ну зачем же ты людям, которые по юлианскому и Украинской православной церкви пытаешься подлянку такую сделать? Это ж, ну, вот верующий человек, причем неважно, какой вероисповедание. Да? Если ты принадлежишь там, к авраамическим религиям, это иудаизм, христианство, ислам, да, то есть, по сути, эти три религии почитают одного Господа, только почитают по-разному, каждый по-своему. То не может этот верующий, да, брать и оскорблять чувства верующих других. Значит, из этого я делаю выводы, что у Зеленского Зеленский и вера в Господа, да, это две противоположные вещи. Не, Ну, это может быть, вообще он в какого-то какая-то другого Господа верует. какая-то вообще такая похожая, я бы даже сказал, извините, национальная черта, потому что разбомбили синагогу израильтяне, потом сказали, ой, извините, мы не хотели, ну там террорист лютый прятался, поэтому, ну так пришлось, а так, конечно, мы, да. А, вот Но я почему... не соглашусь с вами насчет национальной черты. Я считаю, что нельзя вообще по нациям, по народностям равнять. В каждой нации есть хорошие и плохие люди. В данном случае Зеленский такой человек не из-за национальности, а из-за воспитания, из-за жизненного пути, из-за того, что в нем нет совокупности факторов нормального человека. Нет, Мне кажется, безусловно. да.
Ну, это так, как слово было сказано, потому что вы понимаете, в чем дело? Мне абсолютно непонятна эта ситуация. Вот если мы берем тему пасхального перемирия и перебрасываемся на тему перемирия вот этого, которое Иран, США, Израиль. Ежу понятно, Израиль его срывает. Ну, конкретно, прямо, открыто. И потом начинают. А вот было, а не было в пунктах упоминания Ливана. Венс выходит, говорит, да там чат GPT им помогал писать пункты, а вторая половина вроде как ничего было, нормальное, мы вдумчиво поговорили. Но это все предваряет вот эти вот переговоры, которые там завтра, ну там по разным часовым поясам, короче, завтра начнутся, завтра-послезавтра, да. Получается какая-то вот лютая дичь. Но я все равно придерживаюсь мнения, что даже вот такое перемирие, вот такое, с фондами опять кто-то на понижение нефти завел почти $1 миллион, или это сколько там, 100 миллионов, да? Или там, то есть, да, нет, ну да, 100 миллионов почти. Или еще какая-то история. То есть, или вот это вот Армуз, пропускать, не пропускать, вот это все лучше, чем просто продолжение войны. И у нас не было шанса даже на такое перемирие с таким, условно, сроком, 2 недели, да, понятно, которое срывается, понятно, там что-то там, в общем, стороны мечут, скажем так, искры, вот это вот метают, стрелы, говорят, вот вы нарушили, нет, мы не нарушили, было, не было упоминания Хизбаллы и Ливана. То есть там испорченный телефон Пакистана. Ну, вот Пакистан сейчас для меня как бы, вот почему Беларусь не стала Пакистаном? Почему нам нужно вот это вот, скажем так, вот эта вся пурга, которую никто не мог до конца разгрести в плане и в контексте переговорщиков американцев, вот который уже год длится эта вся история, и никто не может ни к чему прийти. Почему нельзя договориться? 2-недельном, 30-дневном. Помните, ровно год назад вот эта тема вся, когда Трамп еще окрыленный миротворец ходил, летал по миру, говорил, я останавливаю войны, и все в это верили. Почему вот мы пошли по этому пути? Бессмысленности перемирия. Пускай даже такого не идеального, а если так брать очень уж так субъективно и сухо смотреть на вещи, вообще, которая там очень иллюзорная на Ближнем Востоке, но и такого нет в Украине. Иран от Украины отличается тем, что Иран является суверенным государством, да, то есть власть Ирана, она, конечно, имеет очень близкий контакт с Пакистаном, с Китаем и даже с Британией, вот, потому что вот недавно стало известно, ну, как бы это было известно, просто не сильно об этом громко говорят, что Аятолла, да, его семья хранят деньги в недвижимости в Лондоне. В общем, вот, может, кому-то это не понравится, но вот такая бытность сейчас. Поэтому нельзя никого идеализировать, либо демонизировать, да, в зависимости от позиции. Это что касается Ирана. Но у Ирана есть роскошь, которой не было у Зеленского. Иран сам принимает решение, продолжать ему боевые действия, идти ему на соглашение или не идти ему на соглашение. Да, он может учитывать мнение геополитических партнеров, и он это делает, конечно же, да, но тем не менее последнее слово он все равно оставляет за собой. И Иран имеет свои средства доставки вооружений, то есть свои беспилотники, свои ракеты, которые он штамповал, и там все подвальные помещения, да, хранилища заполнены ними. То есть они бомбят вот, своих противников своим оружием. То есть им ни Россия, ни Китай не поставляет, да, кто бы там что ни рассказывал. Вот, у них есть свое вооружение, которое они сами продают по всему миру, когда им это надо. У Украины была другая история. У Украины Зеленский только видимость создавал лидера государства. На самом деле с 2019 года, после поездки сначала в Оман, вот, там, где тоже очень сильное британское лобби. И, кстати, заметьте, Оман-то вроде как не подвергается никаким атакам в Персидском заливе. Вот, сейчас. И после приезда уже напрямую в офис МИ-6 к Муру,
вот, вернулся другим человеком и совсем начал по-другому себя вести. У него поменялась риторика, у него поменялись кадровые назначения, у него глава администрации президента поменялся, у него совсем другие заявления начались. Они начали кидать там всех на международной арене, они начали устраивать чистки в спецслужбах, те, которые их не устраивали. В данном случае можно вспомнить скандал вокруг ГУРа, да, и Василия Бурбы, вот, и Вагнергейта, после чего не Ермак на стул сел, на полиграф пошел, да, а Бурбу просто сдвинули и уволили. Вот можем вспомнить множество факторов, как Зеленский поменялся. И вот когда произошли переговоры, британцы ему объяснили, что нет, дорогой, ты будешь воевать. Никаких соглашений с русскими, никакого нейтрального статуса, никакой Запорожской Херсонской области в Украине обратно. Нет, ты будешь воевать, и ты объявишь о том, что границы 91 года – это то, что тебя устроит. И вхождение в НАТО, и армия больше миллиона, и репарации еще с Россией. Вот что ты им объявишь. А мы тебе в этом будем помогать. И тогда он окрыленный, получил разведданные с Ми-6, приехал чубатый Джонсон, они там с петухами фотографировались, да, вот стояли, это известнейшая фотография, петухи, ну, то есть с петухами стоят. Вот. А потом, получается, русские поняли, что ну, как бы никто не планирует на эти условия идти. И решили дальше продолжать боевые действия. И тут мы видим сейчас, что ни Херсонской, ни Запорожской области нет, да, еще и буферные зоны объявили. А Британия, где чубатый Джонсон, да, со своими петухами, где-то улетел, уже о нем никто ничего не слышит. Где-то тихо отдыхает в лондонском пабе. Вот, и все. А у Украины теперь денег нет. Бриты дальше толкают, но уже не помогают. У американцев уже нет партнеров, в лице американцев уже нет партнеров Британии, уже есть противник Британии, противник глобалистов, который тоже ничем не помогает. И вот мы имеем ситуацию, при которой тогда можно было это решить, этот вопрос, с малой кровью. А я более того еще скажу, можно было не допустить до этого, не довести. Ведь знал же он, и об этом уже даже Байден, да, его окружение сказало, что знал Зеленский о том, что если так дальше пойдет, будет война. Ну, казалось, если ты знаешь, так, может быть, надо все-таки наплевать на эти обязы, которые ты дал, там, Ми-6. Ну, подумай про народ Украины. Ты же им тоже обязы давал, перед ними их брал, да? Но, тем не менее, он решил, что народ Великобритании, да, хотя для меня эта страна не Великобритания, а просто Британия, куда важнее, чем народ Украины. И он начал так действовать. И вот в данном случае это колоссальная разница между Ираном, да, и Украиной, если мы рассматриваем эти войны. Но, что тоже немаловажно, понятно, что и спекулятивный фактор есть, огромный спекулятивный фактор. И они там миллиарды долларов зарабатывают, сливая конфиденциальную информацию. Ну, слово Трампа, как бы с него не смеялись во всем мире, да, что он сейчас говорит одно, потом другое, потом пятое, потом десятое, оно влияет на фондовый рынок. И тот бизнес, который находится возле Трампа, он себе позволяет зарабатывать большие деньги. Не факт, что потом расследования не будет после окончания каденции, да, если, например, к власти демократы придут. Но, тем не менее, сейчас пользуются возможностью. Дальше у Нетаньяху своя песня, своя история. И с Ливаном, да, и с Ираном, и с внутренней политикой. Его же оппозиция со всех сторон. Есть оппозиция, которая более воювничая. Она говорит, так, стоять, так ты что, войну не закончил с Ираном? Надо дальше воевать, какое перемирие. А другая говорит, ты зачем эту войну вообще начинал? То есть получается, и у него там как бы свои тоже вопросы существуют. И с Ираном, и с Соединенными Штатами. Много хитросплетений. Но разница есть в том, что там воюет суверенное государство. А в нашем случае, да, Украину начали использовать во время войны, ну и до войны, конечно, тоже, но во время войны, это сам факт этого Джонсона и британской разведки привожу, для того, чтобы не дать возможность украинской национальной, в кавычках, элите, да, договориться о чем-то с русскими и прекратить эту бойню, прекратить разрушение государства. И пускай он сейчас не ерепенится, не расскажет, что он державный зберіг. Он погрузил в хаос нашу страну на ближайшие лет 50. Ее восстанавливать придется. И непонятно, откуда брать деньги и ресурсы. И непонятно, каким образом отдавать эти все деньги, которых он набрал и наворовал тоже.
потому что не все деньги, которые выделялись, шли по назначению. В большинстве своем они по карманам распихивались брюссельских чиновников и украинской, и компрадорской элитки. И вот, а отдавать это украинскому народу. И об этом я хочу, чтобы каждый раз, когда наши соотечественники слышат о том, что нам дадут транш, нам дадут кредит, чтобы помнили, что кредит – это то, что отдавать надо. И если у тебя бабок не будет отдать, то тебя домом, квартирой заберут, землей, недрами, семьей, всем, что у тебя есть, органами заберут, в кавычках, понятно, да? Ну почему? Это для нас... Может и не кавычка, потому А может что... и не в кавычках, Ну, да. мы не знаем, нам очень тяжело это оценить, потому что вот сегодня передали 1000 тел россияне в Украину и получили 41. То есть, видите, подрастает количество российских тел, но, конечно, это очень цинично все, что происходит, тем более, что такие истории рассказывают об этом. Поэтому мы не знаем, что вот за этим непубличным, достаточно таким, ну, когда там пытаются отрезать ногу, руку, положить в рюкзак, чтобы матери похоронные выплатили. Те же истории, ну, как правда, то есть, да, это истории или Да другие... вы просто вдумайтесь, это же не кино какое-то, это не сериал ужасов, это И реальность. другие вообще рассказывают страшные вещи, что на вес меняют. На вес. Ну, там, кого покрупнее меняют на тех, там, можно 2 обменять, кого поменьше. Это украинец рассказывал, штурмовиков, понимаете? И понятно, что это все нужно заканчивать. Но меня интересует вот такой вопрос. Если это все в Иране, да, опять-таки, я не хочу сильно фокусироваться на Иране, не потому что там весь мир об этом, все, из каждого утюга об этом говорят. Будет перемирие, не будет. Но все-таки 2 варианта. Перемирие худо-бедно продолжается. То есть договариваются. Они открывают Ормузский пролив, успокаиваются, все немножко выдыхают. Венс едет, не боится, что его убьют в Исламабаде, потому что он правильно боится. Он правильно боится. Верхушку аятол и по нескольку раз поубивали, понимаете? То есть там она смена за сменой происходила. Поэтому, конечно, это мера безопасности. Да, вот приезжает Венс, конечно, это будет шок для всего мира, если, допустим, Иран отправит какую-то ракету или что-то еще, или какой-то, не знаю, подрывник, или какая-то, в общем, операция. Если перемирие все-таки наладится, и будет, например, перемирие, потом следующее перемирие, будут договариваться, продлевать, идти на уступки, Израиль в сторону, Ливан бомбить не дадут, в общем, будут налаживать, да, вот то, что они разворошили, будут пытаться назад, собственно, засунуть эту глину в кувшин, вот пытаться запхнуть. Что это означает для Украины? И наоборот, если все срывается и вот несется как по кочкам, а то, что мы сейчас наблюдаем, это вот, судя по всему, пока второй вариант, что это означает для завершения войны в Украине? Вот такие 2 развилки, как бы вы оценили по системе вероятностей? Зеленский просто вчера рассказывал с умным видом, правда, весь почему-то в траурном, не сам себя снимал на телефон, а даже на штатив поставили, что... Слушайте, перемирие-то это хорошо, рынки стабилизируются, нефть падает, русские не зарабатывают, соответственно, меньше денег на войну. Представляете, какой длинный логический ряд ему прописали? То ли Литвин приболел, то ли какая-то, не знаю, то ли кто-то, практикантка Литвина накидала текст. Ну, в общем, как-то странно было его слушать. Как вы видите положение дел по Ближнему Востоку и влияние на Украину? Литвин – это спикер, вы имеете в виду, Ну, тот, бывший? который... тот, который... Не спикер. Тот, который ему пишет речи. Я просто подумал, я про этого Литвина подумал, каким боком он. У вас просто очень хорошая память. Смотрите, насчет Зеленского и его высказывания. Ну, во-первых, вчера в марафоне, кстати, вы тоже об этом писали, да, опубликовали, что Украина победила Иран в Персидском заливе. Ну, Да. это было нечто. Но мне кажется, что такую дичь могут гнать только в марафоне. Но после того, как Наталка Мосичук сказала, что Зеленский лидер свету, то я думаю, почему бы он не мог победить Иран, например. Ну, победил и победил, да? В данном случае это как тот самый Мюнхгаузен,
фильм, если помните, когда он Англии войну объявлял, он сказал, в 4 часа дня у нас война с Англией. Говорит, без 15:04 уже все сполошились, все прибежали. Говорит, так что ж Англия? Говорит, так, 4. Ну, Англия не явилась. Соответственно, проиграла войну. Сейчас депешу выпустим. Значит, война Англии проиграна. То есть такой момент. Вот Зеленский также выиграл войну с Ираном. До этого он выступал и говорил, правильно, вот нужно с Ираном заканчивать, нужно, это агрессивная плохая страна, с ней необходимо покончить. Проходит время, вот, хотя его об этом, кстати, никто не просил, да, ни Трамп, ни Нетаньяху, никто. Если вы заметили, кстати, вот Нетаньяху с ним вообще не встречается. Тоже такой интересный показатель, потому что даже в западном мире, ну, Израиль – это союзник, в первую очередь, Соединенных Штатов Америки, именно трампистская группа, да, а Зеленский – союзник Британии, да, но он немного плавает и в отношениях Британии к Ормузскому проливу, и к другим вопросам. И иногда может запутаться, не всегда ему умный логический ряд выстраивают. Поэтому проходит какое-то время, и Зеленский заявляет о том, как же прекрасно, что перемирие достигнуто. И теперь нам надо, чтобы это перемирие еще и в Украине было достигнуто. Вообще, какое красивое слово «перемирие». Оно такое многозначительное, емкое. Оно в себе столько смысла несет. Начинает расплываться. Он такую дичь дикую гонит просто, да, с учетом того, что пару дней назад говорил, что нужно Иран с лица земли стирать. Вот. Он думает, что, наверное, украинское население такие рыбки-гуппи с секундной памятью. Вот сказала через минуту еще. Наверное, пытается как-то с Трампа брать пример в чем-то, да, бессознательно пародируя. Только не понимает, что Трамп так говорит не из-за того, что он дурак, а из-за того, что он влияет на фондовые рынки, на этом миллиарды денег колотятся. Ну ладно, это бог с ним. Вот. И вот это заявление он делает насчет перемирия, прекрасно понимая, что в Украине никакого перемирия не будет на 2-3 недели, потому что русские позицию застолбили. Миллион раз было сказано, что русские согласятся на мир, а не на перемирие. То есть это было обозначено. В Иране другая обстановка, у Соединенных Штатов тоже другая обстановка. Вот вы говорите, например, там насчет поездки Венса в Пакистан, да, но я себе не представляю ситуации, при которой Иран уничтожает вице-президента Соединенных Штатов Америки. После этого, да, самые страшные домыслы и события, которые некоторые эксперты прогнозируют, они просто воплощаются. Иран стирают с лица земли ядерным ударом. И Трамп на это сможет пойти, да, если такое будет. Есть неприкасаемые фигуры в мире, да, президент США, президент России, председатель КНР, да, лидеры ядерных государств, каким-то боком в этот список Зеленский, да, затесался. Но сам факт в том, что лидеры ядерных государств, вот их не трогают. Потому что тогда это уже совсем другие Ну, конвенции. подождите. Вы, Александр, ну вы же не следите за творчеством умозаключения гения мысли современности, между прочим, научного сотрудника, кандидата, ну, или профессор, или доктор, вылетело у меня из головы, у Кивалова защищался Залужный. Он говорит, что это все ширма, это ядерное оружие. Ширма. А вот там, внутри, за этой ширмой, можно бить, побеждать, это все просто, это все прикрытие. На самом деле там слабые, никчемные режимы. О каких вы джентльменских договоренностях говорите? Вот Залужный в Chatham House рассказывают, понимаете, как есть новые подходы, новые, так сказать, веяния, что ядерное оружие, ну, есть и есть, а бить тебя будем и уничтожать тебя на раз-два, как, в принципе, Украина сейчас делает. Дегрейшему виднее, конечно, чем всем остальным. Я думаю, что он лучше всех понимает, как вести боевые действия, да, вот, и обладает военным искусством, думаю, не хуже, чем владеет английским языком, вот, поэтому и делает такие умозаключения. Но я просто хочу для сторонников этой гипотезы, да, и мысли великого непобежденного генерала, зализного генерала, да, напомнить Хиросиму и Нагасаки. Страшные события, когда целые города в пепел, просто в пепел. И на тот момент, да, применялись не какие-то прям огромные, да, заряды этого ядерного груза,
а применялись в минимальных количествах. Да? Ну, минимальных я имею в виду для уничтожения городов, что не страну погрузили просто под воду, а учитывая количество и наличие ядерного оружия у двух стран, да, в первую очередь у США и у Российской Федерации, именно в том количестве, в котором у них есть в ядерной триаде эти боеголовки, то есть наземные, воздушные, подводные, да, то любое государство можно стереть с лица земли. Более того, у них, у каждой этой страны ядерного оружия хватит, чтобы 10 раз планету нашу уничтожить. Поэтому я не знаю, о чем великий генерал думает, когда подобные тупости заявляет. Наверное, о том, что на своей границе никто не захочет применять, да, ядерное оружие. Ну вот в отличие от России, у Соединенных Штатов Америки, как говорил Трамп, у нас есть великий и прекрасный океан. Вот просто прекраснейший океан. Но я это к чему говорю? К тому, что любая страна, которая понимает, что трогать нельзя этих лидеров, потому что дальше любые стопы снимаются. Их не трогают, что бы кто ни говорил. Потому что есть все-таки ядерное оружие и есть возможность уничтожить. Есть ли возможность у Ирана пульнуть по Пакистану? Наверное, есть, но тем не менее Пакистан вроде как союзник Ирана, да? Кстати, тоже ядерное государство. Плюс Соединенные Штаты. Ну тогда Ирану просто кранты будут. Причем и в политическом, и физическом смысле. Поэтому я думаю, это невозможно. А что касается перемирия и что касается Зеленского, тут тоже нужно отдавать себе отчет. Он может говорить все, что угодно. Кричать, ерепениться, заявлять, бегать, прыгать, ездить по Европе, показывать, что вот посмотрите, что происходит, и нам бы перемирие. Ну так ты пойди хотя бы на переговорный процесс. Тебе уже американцы несколько раз сделали предложение, от которого ты должен был не отказываться. И у тебя была возможность закончить войну. Пускай дурака не клеит, пускай не гоняет вот эту дурку по всему миру, что ой, как так? Нам надо перемирие. У тебя есть возможность получить мир в Украине. Есть. Если ты будешь думать в первую очередь не про свою пятую точку, да, и где она будет через пару лет, в каком лондонском доме или поместье находиться, вот, а про народ, многострадальный народ Украины, который каждый день терпит эти тяготы войны. И когда ты поймешь, что города, за которые ты как бы цепляешься для диалогии, они тебе тоже не интересны, и народ этот тебе не интересен. Тебе просто нужно выполнить эти задачи, потому что Стармер сказал, что прекращение боевых действий в этом году – это угроза национальной безопасности Британии. Но что еще непонятно? Главный союзник, если даже не союзник, главный патрон Зеленского говорит о том, что угроза прекращения боевых действий. То понятно, что его прямой подчиненный вот возьмет под козырек и скажет: есть, сэр, что нам надо делать? Говорит, вам надо план минимум и план максимум. План минимум продержаться до ноября, чтобы мы там на выборах победили наши хлопцы вот в Соединенных Штатах Америки, да, демократы. Дальше будет легче. То есть план минимум Почему выполнишь, дальше а будет дальше легче? по окончании... А потому что дальше будут блокироваться инициативы Что Трампа. блокироваться? Ну вот смотрите, давайте так еще раз. Вот сейчас мы видим войну. Есть там, ну, многие обращаются к этому документу, что вот через 60 дней Конгресс может, в общем, забрать у Трампа эту возможность воевать где-нибудь там за пределами Америки. А поэтому тут как бы Трамп укладывается, смотрите, в 60 дней. И это перемирие тоже многие связывают. Говорят, так тут сейчас перемирие, а потом же новый отчет. Ну, поэтому это же страна юристов Америка, да, поэтому вот такая история. Но все свои действия он делал не просто, как бы, Конгресс не просто в тайне от Конгресса, не просто там они не в курсе были, а просто вообще никто не был в курсе. Сейчас Шпигель пишет очень интересный материал, говорит, что вчера очень странная была встреча, обратили внимание, с Рютте? Очень странная. Трамп, Рютте. То обычно как? Я помню просто прошлую встречу. Овальный кабинет, они раскинулись, сидят, вопросы задают, все очень публично, все очень так. Ноль по модулю. Вышла Левит, говорит, ну там, может, президент что-то скажет Америке, потому что будут обсуждать выход Соединенных Штатов из НАТО. Вчера уже прям написали инсайды о том, что вполне вероятно, что США уйдут
в наказание из тех стран, которые не поддержали операцию в Ормузском проливе. И Шпигель вот сегодня публикует новость о том, что простите, люди добрые, но это ультиматум. Европа должна в течение нескольких дней направить свои корабли в Ормузский пролив. Но Иран будет бить по ним. Это понимает Европа, это понимает США, это понимает Трамп. Как, помните, о чем говорят мужчины? И все понимают. Но ситуация вот так выруливается. И вот тут же очень важный момент. Так а что Украина, что Европа, что Стармер? Понимаете, если вот тут продолжается партия, не только с Ираном противостояние, а противостояние Трамп-Европа, Трамп-НАТО, а потом, когда они, извините, обделаются в Ормузском проливе, а они обделаются, США чужими руками получится, да, вот как бы будет пробивать этот пролив, в этом же задумка Трампа. Европа встанет на дыбы, посносит к чертям вот этих всех правителей, простите, и вот эту всю надстройку. Ну, в этом это же четко, это же видно, это же на поверхности. Но все делают вид, что вот надо Трампа слушать, нельзя потерять Америку из НАТО. Как вы думаете, реализуется этот сценарий? На это направлены вот эти абсолютно непонятные с точки зрения делового человека возгласы Трампа. Говорят, давайте, почему вы нам не помогаете? Так это тайная операция была, никто не знал, чем помочь. Вот берите и направляйте. Ультиматум вам, Европа. Не направите, будет вам атата. А что такое атата? Это бунты, это конфронтация, при которой Украину и так не могут поддерживать, а тогда вообще просто бросят под ноги России. Ну, мы когда говорим про конфликт в Персидском заливе, нужно понимать геополитический характер этого конфликта. В первую очередь он лежит не между там, Израилем и Ираном или США и Ираном. Он лежит между трампистами и глобалистами, то есть между Европейским Союзом, между Британией, которая хоть и не входит в состав Европейского Союза, но имеет там лидирующие позиции, и между республиканской партией и группой Трампа, то есть теми политиками и бизнесменами, американскими транснационалами, которые стоят за Соединенными Штатами Америки, то есть нефтяники и ВПК. То есть посмотрите, как он подсластил пилюлю для ВПК на 2027 год, $1,5 триллиона выделяется в бюджет. Таких цифр еще никогда не было. Как он подсластил для нефтяников, какие цены сейчас на мировом рынке. То есть это сверхприбыли для его поддержки прямой, то есть финансово-политической поддержки. Кто несет самый большой ущерб, помимо стран Персидского залива, Ближнего Востока, по которым напрямую летят ракеты и погибают люди? Экономический ущерб несут именно европейцы. Стоимость углеводородов, стоимость энергоресурсов, стоимость производства продукта на их промышленных предприятиях, стоимость посевной, то есть стоимость жизни в Европе, настроение среди европейских обычных людей, тяготение к правым политическим силам на этом фоне, обнищание населения. Понятно, обнищание европейцев и украинцев – это небо и земля, как говорится, чтобы мы так жили, как вы бедуете, да, но тем не менее для рядового европейца и немца, когда выходит какой-то непонятный персонаж, да, в подстреленном костюме, который по ошибке возглавляет немецкое правительство и говорит, что социальное государство уже закончилось, потому что нам нужно помогать Украине, то, наверное, немцы это немножко трогает. Да? Почему, каким боком мы должны им помогать? Это первый момент. Второй момент – вот эта война с Ираном, которая повлияла на экономику. То есть, по сути, страны Европейского Союза, вот эта коалиция желающих, да, во главе с Британией, им не то, что невыгодно, и не то, что не нужно или невыгодно посылать туда свои корабли, чтобы воевать с Ираном. То есть, получается, они ж не дураки, не понимают, что их же руками Трамп хочет навредить для них самих. Для них самих. И так, которая находится в крутом экономическом пике. Он еще говорит так, ребятушки, давайте вы еще поучаствуйте. Если бы они планировали участие, а тут опять мы можем вспомнить и Британию, и семью Хаменеи, да, которая там и денежка, и недвижимость в Лондоне и прочее. То есть им даже с этой точки зрения не сильно-то выгодно. У них свои договоренности и с Оманом, да, и с Ираном, и с другими. Не публичные, понятно.
в этом смысле участвовать невыгодно. А тут еще подыгрывать тому, кто хочет тебя утопить в прямом смысле слова, да, утопить экономически и утопить политически, да, создать такие обстоятельства, при которых ты власть не удержишь. Поэтому они и противятся, они и заявляют, что мы будем поддерживать Украину, что ни в коем случае не ведитесь, украинцы, на то, что говорит вам Америка, потому что вам нужно противостоять злой России. Иначе как? Иначе что ж, мир будет, тогда Трамп сможет с русскими еще больше углубиться в партнерстве, это повлияет на нас. Поэтому я говорил, что они ждут этого Конгресса, чтобы через Конгресс пытаться и импичмент, как раньше они пробовали это делать, да, оглашать, и блокировать инициативы, и пытаться в обход Трампа выделять какие-то деньги. То есть у них есть на этот расчет. Но другой расчет, что если республиканцы побеждают эти выборы, то Трамп укрепляется. И дальше эта лодка подводная, да, с пробоиной идет на самое дно Атлантического океана. Вот и тогда Европейский Союз, именно как надгосударственное образование, и НАТО просто становится рудиментом. То есть он изживает себя. В данном случае про НАТО мы говорим. Вот вы про Рюте сказали, да? Сам факт в том, что они же записали подсказки в стратегии по национальной безопасности США. Они ее опубликовали, там больше 10 страниц. Там же написано, что пересмотр подходов к Североатлантическому альянсу. НАТО перестает быть перманентно расширяющейся организацией. Соединенные Штаты Америки не будут на себе тянуть все тяготы НАТО. Это был уже намек. То есть вопрос только времени, когда американцы, да, но опять-таки американцы, имею в виду при наличии республиканской партии во главе и администрации Трампа, они просто отмахнутся от НАТО и потом усилят правые политические силы в Европе. И таким образом Европейский Союз, который и так в системном кризисе находится, он просто разлетится на все 4 стороны. Хлопцы начнут разбегаться, денег не будет. А там Зеленский, там война. Да иди ты со своей войной, если к власти в Германии АДГ придет, да, во Франции, ну, может, не Ле Пен, там, да, а кто-то другой, который тоже имеет там правые настроения, которые говорят, ваша леволиберальная тема нам не интересна, ваши вот эти монархические течения, что мы там за Данию все вместе. Не, ребят, давайте сами. Нам нужно доставать наши страны из той ямы, в которую вы нас загнали. А для этого бабки, которые вы хотели выделять Зеленскому, либо еще там кому-то, на какую-то энергетику зеленую, на спасение пингвинов со своих карманов, да, вот со своих. Мы эти деньги вкладываем, реинвестируем в свою экономику, именно в свою промышленность, потому что дальше мы просто будем на задворках истории. И этот фактор сработает. То есть в данном случае он сработает и против Зеленского, и против войны на территории Украины. Если в Киеве кто-то этого не видит и не понимает, и по тупости дальше верит в великую потужность и поддержку Европы, то пора бы уже задуматься, взяться за голову. Это да, Украина победила Иран. Мне так нравится, Да. еще подпись была. Украина опять победила. Опять Иран победила, да? Опять Не победила. не было, и вот опять, да. А я вот и сижу, думаю, слушай, а когда мы в прошлый раз победили? А я, может, пропустил что-то. Победили. Ну, вот так вот. И живем от победы к победе. Да, движемся. Александр Лазарев был моим собеседником сегодня. Друзья, подпишитесь, пожалуйста, на Лазарева. Телеграм, YouTube в описании к этому видео. Александр, спасибо за время и мысли. До новых встреч. Друзья, берегите себя. Добра и света. Увидимся.